А, речь идет не только о железном занавесе, который может быть угрожает Российской Федерации. И сейчас мы говорим о роли интеллигенции в разрешении той ситуации, которая возникла. Вы знаете, mm -hmm. то, что происходит, это про власть и про деньги, а не про идеологию. Идеология это только оболочка. Реальные политические силы, которые действуют сейчас в России, на мой взгляд, руководствуются двумя вещами. Скажімо так, два базових інтереси так. максимальна концентрація власті, як нинішнього правячого режиму, і максимальна концентрація матеріальних, фінансових і них ресурсів. Світологія своєрідного відродження Сука. Коли була велика держава, коли задержала повні на нас всі боялись. Це, це те, те, що приблизно пропонує зараз Путін, і те, що, на жаль, Э, Честно говоря, я не особенно я Я согласна с э, господином Фиксировым, что все-таки верующей силой этой войны являются власти и деньги. Но с другой стороны, э, вообще говоря, а, э, почему это поддерживают те, у которых это не сулит не только власти и деньги, но и сулит потери денег? Потому что вообще говоря, никакого позитива, реального, материального от этих событий россияне э, не имеют иметь не будут, и они это понимают, и они с этим согласны, как показывают а, опросы, значительная часть россиян согласны терпеть некоторые материальные решения вот, э, в, в этом конфликте, они это понимают.